Николаев. Здравствуйте, Арсений Сергеевич. Kelley ehebit sağattan Kur'an kaysaqa törüğütten anıgı ekenleriger kiye ıtık sitin bıstıvat törde oluktur. Жылға яғынан айысенлерігер әгеға білісті. Итінеға, кәстіл кеспәкке, көріт ситіні бұстпаққа, саған аротын сақа бетер, атыны мұқтары жыдары жоғырды ұғыры. Тұрғырар солда тұрын уақтары ген, дыммар сәргелер, бүк әренебін. Клянусь своей честью и достоинством, что буду добросовестно выполнять обязанности президента Якутской Саха Советской Социалистической Республики, соблюдать Конституцию и законы Якутской Саха ССР. У нас есть и неисчислимые природные ресурсы, опыт хозяйствования в суровейших условиях Севера, уникальные технологии промышленного освоения, достижения образования, культуры и науки. А главное, есть люди.
Якутяне талантливые и неравнодушные. Вместе нам все под силу. Якутия и дальше будет развиваться как регион высокой культуры, регион-лидер с сильной экономикой, с возможностями для самореализации каждого человека, открытый для всего самого передового. Я искренне желаю успеха и благополучия всем вам, дорогие якутяне, дорогие земляки. Пусть процветает родная Якутия, пусть процветает наша великая страна Россия. Тургурдун Сахавысире, Тургурдун Улу Россия! Добрый вечер, дорогие друзья. Во-первых, конечно, всех благодарю за теплые слова поддержки, за различные предложения. Я много сейчас размышлял о том, что о нашей встрече, которая была 5 лет назад. С деятелями культуры, она проходила как раз именно в этом зале. Мы тогда достаточно очень целенаправленно обсудили вопросы по развитию культуры. И вы знаете, мы очень много добились. С тех пор, если так посмотреть, тогда в первую очередь у вас, у всех, у большинства стоял вопрос именно о материально-техническом состоянии объектов культуры. Много говорили о сельских районных центрах, и о Якутске говорили, и о наших наследниках говорили, о том, как мы здесь себя достаточно неудовлетворенно чувствуем. И тогда, конечно, первая задача была для меня, как тогда избирающегося главы республики, поставлена все-таки на это обратить большое внимание. И Юрий Степанович в своем отчете сегодня четко доложил, 45 объектов культуры у нас построено, причем построены крупнейшие объекты, такие как, я даже дома культуры не могу их назвать, да, дворцы культуры, в Намцах, в Борогонцах, в Мае, в Оленьке, в Вилюйске, в Сунтарах, в Нюрбе театр построен. Много построено домов культуры, так, в наших селах, так, и я сейчас езжу в них, бываю, это, конечно, земля и небо по сравнению с тем, что было. Мы, наверное, даже 5 лет назад особо не представляли, да, что мы такие дворцы, театры будем строить уже в районных центрах республики. И не говоря уже о городе Якутске. Мы улучшили материально-техническую базу почти 139 учреждений культуры, а по линии нацпроекта «Культура», по линии республиканского бюджета сегодня улучшили свою материально-техническую базу. Мы сделали капитальный ремонт 19 зданий. Это именно все то, что касается материально-технической базы. Я уж про модельные библиотеки, про музейные ремонты и так далее, то здесь говорить не буду. Конечно же, мы на этом не останавливаемся. У нас сегодня в стройке 12 культурных центров, в том числе, и это очень важно, мы сейчас строим дома культуры в 3 селах основателей, где родились основатели нашей государственности. Максим Кирович Амосов, Платон Алексеевич Аюнский и Исидор Никифорович Барахов. Я очень надеюсь, что в ближайшие год-два мы все эти объекты закончим. Конечно же, для нас важнейший объект – это Арктический центр эпоса и искусства. Пандемия, конечно, помешала нам, мы должны были его уже вводить в этом году, но из-за пандемии мы перенесли его на год, но очень надеюсь, что до конца 2024 года объект у нас в строй вступит, и это, конечно, будет один из крупнейших центров искусства не только Дальнего Востока, но точно Сибири и Дальнего Востока. Очень много деятелей культуры, ведущих, российских, мировых уже на меня выходят, все ждут, когда мы откроемся. Но очень надеюсь, что и филармония, и театр Лонхо, и наши другие культурные учреждения, конечно же, смогут создать там ту атмосферу, которая позволит искусству Якутии выйти уже реально на мировой уровень. Да, чтобы не только наши там выступали, но и со всех концов планеты к нам приезжали и выступали здесь. Самое главное, что мы должны обеспечить, там, конечно, это высочайшее техническое сопровождение, начиная от звука, заканчивая уже аппаратурой, которая там будет стоять. И, конечно же, это будет также и стимул для всех наших районов, чтобы эта сеть, в том числе и домов Уланху, о котором говорилось, наших народных коллективов, домов культуры работала на то, чтобы как раз на сцене Арктического центра эпоса и искусств наши артисты из села имели возможность выступать. Я уже
с Андреем Савичем на эту тему говорил, наверное, надо будет сделать, чтобы каждый район в течение года хотя бы один вечер имел возможность там, ну, достижения своих мастеров культуры и искусства там продемонстрировать. Конечно же, мы очень много работали по развитию креативных индустрий. Ну, что касается культуры, это вот в первую очередь кино. И мы добились, на самом деле, выдающихся успехов, о которых, наверное, мы с вами даже тогда тоже сильно не мечтали. Вот 15 августа президент подписал поручение по итогам первой его встречи с представителями креативных индустрий России. Там, на самом деле, 10 пунктов в адрес правительства, руководителей субъектов Российской Федерации. Из этих 10 2 содержат точные прямо вот отсылы на то, чтобы построить в Якутске кинопавильон полного цикла. И второе, чтобы вот наш проект «Экстра Синема», это проект стандарта российского кинопоказа, который мы здесь разработали, тоже был внедрен в малых поселениях до 50 тысяч человек. Ну, для нас это крупнейший, да? А для России вот до 50 тысяч человек, чтобы в таких населенных пунктах наша система «Экстра Синема» якутская заработала. Подумайте только, первый раз президент встречается, 9 пунктов вот в поручении, из них 2 про Якутию. Это величайшее на самом деле достижение. И, конечно, его не было бы, еще раз говорю, без нас, без всех, без нашей работы, без работы мастеров культуры, без наших кинематографистов, которые своим трудом вот доказали, что Якутия, да, это не просто карта, на карте точка, да, это место, где сегодня рождаются лучшие фильмы России. Конечно же, не могу не сказать о высшей школе музыки, тем более Надежда Михайловна вот здесь сидит. Так. Вот сегодня у нас воскресенье. Позавчера ночью я из Нерюнгри проводил видеоконференцию с советником президента, с помощником президента Орешкиным. Максим Александрович, он собирал все федеральные министерства, обсуждали ряд вопросов, связанных с развитием Дальнего Востока. Вот по Якутии у Максима Станиславовича был только один вопрос, и даже не к нам, к Министерству культуры Российской Федерации. Почему высшая школа музыки не будет введена в 2025 году, а будет введена в 2026 году? Так. Вот это самый большой вопрос звучал. Но я поддержал Министерство культуры России, я сказал: Максим Александрович, честно говоря, давайте мы чуть медленнее, но зато качественнее все построим, и на 1 сентября 2026 года я вас всех приглашаю. Вот, да. Это тоже очень такое для нас знаковое событие, это пока как бы фундамент того, вот на чем, вот как Наталья Владимировна правильно сказала, наша вся музыка и держится. Так, очень надеюсь, что вот появление этого объекта, конечно же, позволит нам идти дальше вперед на многие-многие десятилетия. Мы, конечно же, будем и дальше поддерживать и сохранять и развивать нашу национальную культуру, наших вот мастеров. И про Лонхо сегодня прозвучали предложения, по Сухую. Вот как раз сегодня я получил письмо по народным кузнецам, по народным мастерам. По всем этим направлениям работа планомерно будет идти. Мы вот это магистральное движение выбрали и никуда с него сворачивать не собираемся. Будем только дальше поддерживать и усилять эту поддержку. И огромное спасибо всем тем, кто вот это очень нужное для наших народов дело сохранения и развития национальной культуры вот сегодня в жизнь проводит. Огромное вам спасибо и еще раз говорю, всегда надейтесь на мою поддержку. Будьте в ней уверены. Мы очень много сделали в вопросах цифровизации нашего культурного наследия и вообще создания своего цифрового контента. Вот как раз сейчас библиотека выступала и сказали про центр цифровизации языкового культурного наследия народов республики, который в Национальной библиотеке создан. Это на самом деле не просто вот появление еще лишь одного какого-то отдельного центра, это реальный шаг, чтобы вот все то, чем мы сейчас владеем, как библиотека, как вот эти культурное наследие, оно стало доступно всему человечеству. С одной стороны, а с другой стороны, чтобы мы вот все наши сокровища уже реально сами поняли, что у нас есть. И поверьте, вот наша библиотека имеет массу хороших, интересных проектов, мы тоже их будем поддерживать. Коллеги, мы вот много сделали за последние 5 лет по продвижению нашей культуры
за пределы республики. Вот еще раз, по кино мы совершили вообще исторический рывок, но, правда, это был не спонтанный прыжок, мы к нему готовились, прыгнули так, ну, получилось, что удачно, хорошо прыгнули вообще, так, но теперь надо закрепляться, надо идти дальше, и я рад, что вот в рамках моей встречи с президентом Казахстана была очень детально обсуждена программа нашего культурного сотрудничества, и вот сейчас уже Министерство культуры, правительство республики начинает его реализовывать. Это и гастроли цирка, и неделя кино. Очень надеюсь, что в скором времени все-таки и недели якутской культуры пройдут и в других субъектах Российской Федерации, и в других странах. Но вот по Казахстану у нас на самом высшем уровне договоренности есть. Это надо очень, знаете, планомерно и упорно делать. Есть много критиканов, которые начнут кричать: вот деньги опять тратят, нечего там им сидеть, вот Куприянов опять поехал там тортики кушать и так далее, да, коллеги. Но это на самом деле такие всегда будут, так? Но надо понимать, о чем мы ведем речь. Мы ведем речь, ну, все равно же это при нашей поддержке. Если бы вас, Сергей, если бы там наверху не знали, что президент Казахстана дал на это добро, да, на все это вещи, я думаю, что куча вопросов была бы и других. Вот. Я про это говорю. Вот. Не все, кстати говоря, должен бюджет и финансировать, и не обязан. Вот. Мы открываем двери, как государство, так, а вы должны в эти двери уже заходить и самим, и не только просто, а и зарабатывать надо на самом деле за счет этого. Вот. И вот еще раз говорю, мы не должны стесняться нашу культуру Якутии, так, продвигать широко и достаточно серьезно. Сегодня же, я об этом потом скажу, борьба идет на всех фронтах. Наши ребята сражаются на Донбассе, так, экономика сейчас сражается за то, чтобы обеспечить мощь государства, а культура тоже должна сражаться. И это же сражение идет на территории всего мира. Если мы будем у себя внутри замыкаться и считать, что все нас смотрят через интернет, да, ну, интернет выключить оттуда еще легче, чем вот, денежные переводы. Так? Поэтому надо активно этим заниматься, активно продвигать. Этого не надо стесняться. И у нас, слава Богу, главное, что у нас есть что показывать. У других-то, может, и желание это есть, а показывать нечего. А у нас это есть. И причем самого высокого качества. И вот здесь как раз, коллеги, я вот перехожу к тому, о чем я хочу более подробнее сказать. Это все-таки сегодняшние уже наши задачи. Вот, на следующие годы, на будущее. Андрей Савич сегодня достаточно тоже об этом вначале говорил много, но я еще раз повторюсь, да. Ведь что такое задача, в чем сегодня задача культуры? Во-первых, это духовно-нравственное становление общества, раз. Во-вторых, это укрепление традиционных ценностей, о которых наш президент говорит и специальный указ подписал. И это патриотическое воспитание молодого поколения. Вот это три кита, на которых сегодня мы вот должны определить как задачи нашей культуры. Сегодня вообще есть огромный запрос на проявление настоящего патриотизма, искренней любви к своей родине, к своему народу. Вот мы сейчас как раз здесь присутствуем в зале, где идет выставка про специальную военную операцию. Наши ребята реально сегодня героически сражаются. Так, ну, самый последний пример – это вот наши танкисты. Что вот такие люди у нас в нашей стране, в нашей республике, в Якутии есть. Вот это очень дорогого стоит. И это же надо сохранять, этот патриотизм, его надо, чтобы мастера культуры транслировали. Мы, к сожалению, пока здесь еще отстаем. Мы еще не сняли фильмы, мы еще не написали стихи, не написали книги, мы еще не поставили пьесы. Так, коллеги, мы только пока про это думаем. Да? Специальная военная операция у нас идет уже 1,5 года. Вот. Мы вот только сейчас начинаем к этому приходить. Поэтому это важнейший запрос и важнейший посыл и со стороны общества к вам, к деятелям культуры, и со стороны власти тоже к вам, как постановка задачи. Мы, конечно же, будем поддерживать такие проекты.
я уже дал поручение и фильмы, в том числе с другими субъектами Российской Федерации по этой тематике, мы уже сейчас скоро начнем снимать. Мы будем эти проекты поддерживать, но это надо шире делать, коллеги. Вот в переломные моменты истории, когда вот сегодня наша страна реально борется за свое будущее, за свою свободу, мы, конечно же, должны здесь вот все эти свои страхи, свои какие-то волнения преодолеть. Мы должны объединиться и всем понимать, что у нас главная задача сегодня, она там. Вот наше счастье сегодня решается там. И вот когда мы это поймем, когда мы все реально, каждый начнем реально в это включаться и работать, вот тогда мы победим. Вот этой поддержки-то наши ребята от нас ждут. Вот они же сейчас по видео отправляют, в том числе и вы, наверное, видели, они уже ругаться начинают. Так, что вы там, чем вы там занимаетесь, да? Вот. И вот еще раз говорю, культура наша якутская, да, должна свой ответ, свою поддержку дать. Сегодня же ситуация какая? Мы, если уж по большому счету, опять же, честно говорить, мы сейчас должны переосмыслить и по большому счету вот от того наносного, что нам навязали за последние 30 лет, надо отказываться. Потому что я не говорю, что западная культура плохая, там есть выдающиеся произведения, есть выдающиеся достижения, так и европейская, американская культура, но очень много массива вот такого, знаете, абсолютно наносного, абсолютно чуждого и даже вредного. И зачем это нам все перенимать в себе? Мы должны от этого избавляться. Вот. Это, в конце концов, требует уже просто инстинкт самосохранения народа, так? И здесь, конечно же, вот эта миссия, она может и должна объединить деятелей культуры, стать вашей общей задачей. Я еще раз говорю, что вот героика специальной военной операции, наших героев, якутян, которые сражаются сейчас, так, конечно же, должна стать сильным фактором сплочения и воодушевления всего общества. А это только через вас может быть передано, через деятелей культуры. Вот президент наш, да, когда говорил о развитии культуры, что он сказал? Что культурное и национальное многообразие России – это наша сила. Вот. Мы должны вот эту силу, как один из таких, знаете, вот оплотов нашего государства, в том числе и в культурном смысле, да, мы, конечно же, должны развивать. И с этой точки зрения вот наши основы госполитики по укреплению традиционных ценностей, которые в указе президента прописаны, и для решения задач, по укреплению которых вот совет наш создан, да, я считаю, что как раз мы, члены совета, должны своей основной задачей считать реализацию вот этих положений указа президента. Однозначно так. И я прошу, Андрей Исаевич, мы затянули, и Сергей Васильевич здесь тоже присутствует, мы затянули с утверждением плана мероприятий по реализации указа. Надо быстрее нам план мероприятий делать и вносить. Далее, сейчас готовится мой указ. Я думаю, что вам про это тоже Андрей Исаевич уже говорил, о стратегических приоритетах сохранения и укрепления традиционных духовно-нравственных ценностей в Республике Саха-Якутия. Я прошу вас всех, и деятелей культуры, членов Совета по укреплению традиционных ценностей, свои предложения, экспертные идеи, посмотрите и в кратчайшие сроки мне передать. Я надеюсь на свою победу на выборах. Верю в нее, так, и вот после... Спасибо. После нее я все-таки вот планирую эти указы подписать уже в течение сентября месяца, в начале октября. Очень прошу вас вот именно в разработке, точнее не в разработке, а вот доработке этого проекта указа всем очень внимательно поработать. Не могу сегодня не сказать несколько слов о нашем первом президенте, Михаиле Ефимовиче Николаеве, который, к сожалению, огромному для нас горю ушел из жизни вот в этом месяце. Он, вы все прекрасно знаете, просто исключительное значение придавал культуре, духовному воспитанию, духовному развитию общества. Вот до нашей последней с ним встречи он про нее очень много говорил. Вот мы с ним разговаривали. И вот мне, да и вам, наверное, всем вот всегда запомнились его слова. Для нашего народа главное верить в себя,
опираться на нашу богатую, глубокую культуру, гордиться своей республикой, и тогда для нас не будет ничего невозможного, любые высоты будут нам под силу. Вот эти слова Михаила Ефимовича я вот и сейчас могу повторить. Я подписал решение о создании комиссии по увековечению памяти Михаила Ефимовича Николаева, сам ее возглавляю. Я тоже прошу членов вот всего и совета, и участников с нашей сегодняшней встречи свои предложения по увековечению памяти Михаила Ефимовича в комиссию нашу передать. У деятелей культуры, у членов совета, конечно же, вот в этом направлении идеи есть, и надо обязательно нам их все обобщить. И ко дню рождения Михаила Ефимовича, к 13 ноября, я хочу этот указ уже подписать. Вот, очень надеюсь здесь на вашу поддержку. Вот, что еще я хочу сказать. В 2025 году мы будем отмечать 125 лет якутской письменной литературы, которая отсчитывает свое начало с момента написания Кулаковским стихотворения Баяна Элгага в 1900 году. Вот так как 125 лет якутской письменной литературы – это важнейшее событие, я принял решение вот в целях сохранения популяризации наследия классиков якутской литературы, народных писателей Якутии и проведения на высоком организационном уровне юбилейных мероприятий, я вот буквально перед приездом на эту встречу подписал решение свое о подготовке и проведению 125-летнего юбилея якутской письменной литературы. Оргкомитет создан, и поэтому этот юбилей мы должны на очень высоком уровне встретить, друзья. Хочу еще раз вот на чем остановиться в заключении. Сегодня наша страна, это уже понятно всем, видно, делает серьезнейший, бесповоротный, такой, знаете, поворот, извиняюсь за тавтологию, на восток. Он уже сделан. Мы это четко все видим, осознаем, особенности здесь, на Дальнем Востоке. И сейчас неизбежно, многие об этом не понимают, еще и не говорят, уже будет культурный поворот на восток. И Якутия имеет все возможности вот как раз в культурном повороте, даже больше, чем в экономическом, вот быть в лидерах этого поворота. В ориентации не на запад, а вот именно на восток. И главное, что нам есть что предложить миру, нам есть что показать, рассказать. В первую очередь, это огромная потенциальная аудитория, миллиарды людей, которые любят Россию, любят ее культуру, многонациональную культуру. И уверен, что мы сможем быть им интересными. Потому что мы здесь самобытную культуру создали, которая впитала в себя все, что есть хорошего у всех народов, которые здесь проживают. У нас есть замечательные достижения. И я считаю, что вот культура Якутии должна стать самой такой главной составляющей в культурном доминировании России и в Арктике, и в Азии. Я считаю, что вот это тоже одна из самых главных наших задач, уже которую мы должны решать в интересах всей нашей страны в ближайшие годы. Всем спасибо, успехов, вместе только вперед. Спасибо.